Всем привет! Меня зовут Мария. На улице осень, а это значит время готовить тыкву. Я каждый год ближе к концу октября покупаю тыкву, чтобы сделать из нее веселый фонарь. И чтобы тыква не пропадала зря, я готовлю из нее какое-нибудь вкусное блюдо. В этом году я хочу приготовить что-нибудь вкусное из тыквы вместе с вами. А готовить я буду сегодня печенье. Для этого печенья нам понадобятся вот эти ингредиенты: тыква, мука, разрыхлитель теста, сливочное масло, сахар, ванильный сахар, яйца и кокосовая стружка. Сейчас я просто перечислила список необходимых ингредиентов, но внизу под видео я приложу точные их пропорции и рецепт, по которому я готовила. Так как тыква у меня была большая и мне хотелось приготовить много печенья, я увеличила все количество ингредиентов в 2 раза. Для начала возьмем тыкву и помоем ее, а после разрежем на 2 половинки. Далее достаю из тыквы все семечки. Семечки откладываем в сторону. Позже их можно поджарить в духовке. Теперь можно очистить тыкву от кожуры. Мне очень нравится этот момент в тыкве, что все ее части, кроме кожуры, съедобны. После того, как я почистила тыкву, нужно порезать ее кубиками. Я старалась резать кубики поменьше, чтобы тыква быстрее приготовилась. Порезанную тыкву я убираю на противень и накрываю фольгой, чтобы она быстрее приготовилась. И после чего ставлю в духовку на 30 минут на 180 градусов. Важно помнить, что при запекании вес готовой тыквы уменьшается примерно на четверть, поэтому я беру вес сырой тыквы с запасом. Пока тыква готовится, я смешаю остальные ингредиенты. В глубокую миску я просеиваю муку. Муку просеиваю для того, чтобы обогатить ее кислородом. Это увеличит подъем теста во время выпечки, и печенье от этого лучше пропечется. К муке я добавляю разрыхлитель. Заранее перед готовкой нужно достать из холодильника масло, чтобы оно немного подтаяло и стало мягким. В еще одной емкости я смешиваю масло и сахар. У меня масло не успело подтаять, потому что я забыла вовремя достать его из холодильника. Поэтому я 30 секунд подержала его в микроволновке. В эту же емкость добавляем ванильный сахар. В получившуюся массу вбиваем яйца и хорошенько перемешиваем до однородности. Теперь добавим кокосовую стружку и снова перемешаем. Я аккуратно проверяю, приготовилась ли тыква. Она должна стать очень мягкой и легко раздавливаться. Если все готово, то достаю тыкву из духовки. Перекладываю тыкву в глубокую емкость и начинаю разминать. Сначала разминаю вилкой, а потом пользуюсь толкушкой. Получается вот такое вот тыквенное пюре. Это пюре я добавляю в емкость с сахаром и яйцами. И после этого хорошо перемешиваю. Начинаю понемногу добавлять в эту смесь муку. Еще раз ее просеиваю. Я не добавляю всю муку сразу, чтобы иметь возможность контролировать плотность теста. Тесто должно получиться мягким и не липнуть к рукам. Когда тесто готово, я беру его небольшую часть и катаю из него колбаску. А после разрезаю на небольшие части. Катаю шарики размером с грецкий орех и выкладываю на противень. Немного прихлопываю эти шарики ладонью сверху. И затем выпекаю в заранее разогретой духовке около 25 минут до появления легкого румянца. И спустя 25 минут наше печенье готово. По итогу хочу сказать, что это тесто мне очень понравилось. Его сравнительно быстро и легко готовить. Но меня немного расстроило то, что в готовом печенье почти не чувствуется вкус тыквы. А вот находка с добавлением кокосовой стружки мне понравилась. Думаю, теперь буду часто добавлять ее в свои кондитерские рецепты. Что ж, думаю, я буду продолжать поиски своего идеального тыквенного рецепта. Ведь осень еще продолжается, а у меня в холодильнике осталась целая половина тыквы. На этом все. Вот такие вот печенья у нас получились. И всем спасибо за просмотр. В главных ролях снимались Мария, тыква. Будьте внимательны, при съемках одна тыква пострадала. Оператором выступил Алексей, режиссер видео Мария. Роли второго плана играли Люся и Дуся. Спасибо за просмотр, увидимся в следующих сериях.